Всем привет! Простые карандаши с нами уже целую вечность, и мы особо не задумываемся о том, как они появились, да и что в них может быть особенного. А ведь каких-то 300 лет назад за простой карандаш художники готовы были отдать целое состояние, а сам материал, графит, приравнивался чуть ли не к золоту. Да и само происхождение простого карандаша очень неожиданное. Оставайтесь со мной, и вы узнаете этот и еще много интересных фактов о простых карандашах. Поехали! Никто доподлинно не знает, откуда пошло название карандаш. Одним из вариантов является азиатское происхождение этого слова. По-тюркски кара черный, таш камень, то есть карандаш это черный камень. По форме карандаши бывают круглые, с 3 гранями, шестигранные и овальные. Овальные карандаши еще называют плотницкими, столярными или разметочными. Овальная форма не дает им скатываться с верстака, да и просто удобно держать за ухом. Карандашами можно писать в условиях нулевой гравитации и под водой. Самый большой карандаш изготовила, естественно, компания Faber-Castell. Только мировой лидер карандашной индустрии мог позволить себе творение длиной 19 метров 75 сантиметров при диаметре 80 сантиметров. Однажды в Нью-Йорке была запущена кампания по антинаркотической пропаганде в школах. Для этого на карандаши поместили лозунг «Я слишком крут, чтобы быть наркоманом». Однако креативщики не учли то, что карандаши со временем стачиваются, и в определенный момент этот слоган превращается в «быть наркоманом». Овцы – вот кто открыл людям графит. Британские пастухи заметили, что белая шерсть овец становится темной, когда они терлись о черные камни. А дело было так. Мощная буря, прошедшая по Англии в местности Камберленд, вывернула с корнями деревья, и тогда местные пастухи обнаружили в обнажившейся земле под вывернутыми корнями некую темную массу, которую они посчитали углем, который поджечь, однако, не удалось. Из-за цвета, схожего с цветом свинца, месторождение приняли за залежи этого металла. Но и для изготовления пуль новый материал оказался непригоден. Тогда, после разных проб, они поняли, что эта масса оставляет хорошие следы на предметах, и воспользовались этим, чтобы метить своих овец. В дальнейшем они начали производить из него тонкие заостренные на конце палочки и использовали их для рисования. До того, как появились ластики, писатели и художники использовали хлебные крошки, чтобы стирать свои ошибки. Начиная с XIII века, художники использовали для рисования тонкую серебряную проволоку. Такой инструмент назывался серебряный карандаш и требовал высокого уровня мастерства, так как стереть начертанное им невозможно. Другой его характерной особенностью было то, что со временем серые штрихи, нанесенные серебряным карандашом, становились коричневыми. Существовал и свинцовый карандаш, который оставлял неброский, но четкий след, и его часто использовали для подготовительных набросков портретов. Для рисунков, выполненных серебряным и свинцовым карандашом, характерна тонкая штриховая манера. Для примера, подобными карандашами пользовался Дюрер. Известен также так называемый итальянский карандаш, который появился в XIV веке. Он представлял собой стержень из глинистого черного сланца. Затем его стали изготавливать из порошка жженой кости, скрепленного растительным клеем. Этот инструмент позволял создавать интенсивную и насыщенную линию. Интересно, что художники и сейчас иногда применяют серебряные, свинцовые и итальянские карандаши, когда им нужно добиться определенного эффекта.
В XVIII веке графит продавали обычно на улицах. Художники, чтобы было удобнее и палочка не была такой мягкой, зажимали эти графитовые карандаши между кусочками дерева или веточками, оборачивали их в бумагу или обвязывали их бечевкой. Карандаш с твердостью HB и длиной 17,5 см может чертить линию длиной 56 км, написать около 45 тысяч слов, быть заточен 17 раз. Самый дорогой карандаш Graf von Faber-Castell Perfect Pencil стоит $12 800. Его корпус изготовлен из оливкового дерева 240-летней давности и инкрустирован белым золотом 18 карат. В 1869 году в США Алонсо Таунсенд Кросс изобрел механический карандаш с выдвигающимся стержнем. Этот карандаш стал прообразом современных. Хемингуэй писал свои произведения только деревянными карандашами. Первый документ, в котором упоминается деревянный карандаш, датирован 1683 годом. В Германии производство графитных карандашей началось в Штайне под Нюрнбергом в 1719 году. Немцы, смешивая графит с серой и клеем, получили стержень не такого высокого качества, но по более низкой цене. А в 1758 году столяр Каспар Фабер обосновался также в Штайне и начал свое производство карандашей, что послужило началом истории фирмы Faber-Castell. В 1789 году ученый Карл Вильгельм Шейле доказал, что графит является материалом из углерода. Он же и дал нынешнее название материалу – графит, от греческого графо – пишу, поскольку графит в конце XVIII века использовался для стратегических целей, к примеру, для производства тигля для пушечных ядер. Английский парламент ввел строжайший запрет на вывоз драгоценного графита из Камберленда. Цены на графит в континентальной Европе резко возросли, так как на тот момент лишь графит из Камберленда считался исключительным для писания. В 1790 году венский мастер Йозеф Хардмут смешал пыль графита с глиной и водой и обжег эту смесь в печи. В зависимости от количества глины в смеси он смог получить материал различной твердости. В том же году Йозеф Хардмут основал предприятие по выпуску карандашей Кохинур Хардмут, названное в честь алмаза Кохинур, что в переводе с персидского означает «гора света». Его внук Фридрих фон Хардмут усовершенствовал рецептуру смеси и в 1889 году смог производить стержни с 17 различными степенями твердости. Независимо от Хардмута, в 1795 году французский ученый и изобретатель Никола Жак Конте получил подобным методом стержень из пыли графита. Хардмут и Конте являются в равной степени прародителями современного карандашного стержня. До середины XIX века эта технология получила широкое распространение по всей Европе, что привело к возникновению таких нюрнбергских известных карандашных фабрик, как Штатлер, Faber-Castell, Лира, Шванстабила. Шестигранную форму корпуса карандаша предложил в 1851 году граф Лотар фон Фабер-Кастель, владелец фабрики Faber-Castell, заметив, что карандаши круглого сечения скатываются с наклонных поверхностей для письма. Эта форма производится до сих пор различными производителями. В современных грифелях используются полимеры, которые позволяют добиваться нужного сочетания прочности и эластичности
дают возможность изготавливать очень тонкие грифели для механических карандашей. Почти 2/3 материала, оставляющего простой карандаш, уходит в отходы при его заточке. Это натолкнуло американца Алонсо Таунсенда Кросса на создание в 1869 году механического карандаша. Графитный стержень размещался в металлической трубке и мог по необходимости выдвигаться на соответствующую длину. А точилка для карандашей появилась в 1828 году благодаря Бернарду Лассимону, французскому математику. Он получил первый патент на точилки для карандашей. На этом все. Спасибо за просмотр этого видео. Если вам оно понравилось, поддержите автора лайком и репостом. Ну и пару хороших слов в комментариях совсем не помешают. Творческих вам успехов и до скорых встреч. Пока-пока.